Поздравляю с победой. И это победа в этой ситуации, когда другой результат просто не был возможен, не был допустим. А, насколько вот серьезно ощущалось это давление и насколько оно на Вас рассказывалось? О Вас лично и на команде в этой игре. Насчет давления. Ну, наверное, э, начало игры э, показало, что в принципе обе команды хорошо готовы. И обе оба команды очень хорошо настроены. То есть игра была очень похожа на игру в Днепре. Но там был Днепровский зал, и в какой-то момент э, их болельщики помогли завестись команде и погнали их вперед. А сегодня у нас, не побоюсь этого слова, был шестой игрок, который нам очень-очень помог. Это наши болельщики, вот, которые придали э, нам много сил я так думаю потому что где-то нас не хватало и в финальном матче кубка и в первом матче плей-офф сегодня ребята через не могу нашли в себе силы благодаря своей какой-то самоотверженности настрою и благодаря нашим болельщикам которым мы все очень благодарны и эту победу хотелось бы разделить с ними вы говорите, что силы нашлись через не могу, но уже через два дня решающий матч. И тут уже придется через через не могу, получается, играть. ну, наверное, это объективная ситуация. Все подобные ситуации, и мы не Днепр, у нас у них одинаковая дорога на эту игру, поэтому будем готовиться. И они будут готовиться, и мы будем готовиться. я так думаю, что в этой игре уже на первое место выйдет заряженность на борьбу и максимальная концентрация. Кто допустит меньше ошибок, кто более сконцентрированно подойдет к этому решающему матчу, тот и выйдет из него победителем. Большое спасибо желаю вам удачи. Спасибо. В